Всем привет, с вами Мерхран. И это небольшое гайд руководства о том, как установить моды для игры Crusader Kings 3. Не забудьте про другие мои гайды и видео на канале. Если вам понравится видео, вы знаете, что делать. Все кнопки под самим видео. А я желаю вам приятного просмотра, и мы начинаем. Я сегодня расскажу вам о нескольких способах на случай, если один из них не подойдет. Пойдем мы от наиболее автоматизированного к самому ручному из способов установки и модификаций для Crusader Kings 3. Способ первый: сначала найдите мод, который вас заинтересует. Найти их можно в Steam или в родном сайте игры на Paradox Plaza. Не забудьте залогиниться на сайте, иначе не сможете подписаться на модификацию. Обращу внимание, залогиниться нужно с того аккаунта, с которого вы запустите потом лаунчер. Когда вы найдете мод, вам нужно будет подписаться на него. Для этого вам нужно залогиниться на сайте, а затем ищем кнопку подписаться или subscribe. На данный момент на обоих сайтах это огромные зеленые кнопки. Далее заходим в лаунчер с игрой. Убедитесь, что лаунчер зашел в вашу учетную запись, иначе мод не прицепится к нему до тех пор, пока вы не залогинитесь. Теперь переходим во вкладку модификации. Там, если не сразу, то очень скоро появится сам мод, на который вы подписались. Он начнет свою загрузку, и когда загрузится, вы сможете увидеть его название, версию и включить его или отключить. И что нам осталось? Нам осталось узнать, как удалить мод. Чтобы удалить мод, вам нужно зайти на его страницу, там, где вы на него подписывались, и просто отписаться от него. Это не просто отключит мод, это именно удалит его у вас. Когда вы отпишетесь от мода, у вас в лаунчере появится красный треугольник возле мода с предупреждением, что файлы мода отсутствуют у вас на диске компьютера. Если вы вновь подпишетесь, то мод заново загрузится на комп. Далее. Если у вас не получилось с первым способом и у вас есть файлы мода на компьютере, то следующие три способа помогут вам поставить мод. Файлы мода можно получить, например, на том же Paradox Plaza. Находим кнопку «Подписаться» subscribe, Возле нее щелкаем кнопку вниз. Там выбираем «Manual Download и скачиваем мод. Тут же можно добавить мод в свой игровой список модификаций, а также выбрать любую из залитых на сайт версий мода. Способ второй. Запускаем лаунчер. Заходим в категорию модификации. Затем нажмите инструменты модификаций. Далее жмем создать модификацию. Вводим название модификации, ее версию, выбираем, к каким категориям относится наш мод. Он меняет звук или портрет, или переводит что-то в игре. Затем заполняем поле «Папка». Тут мы ставим номер или название мода. Это поле создаст папку для самого мода. Заполнив все, жмем внизу «Создать модификацию». Теперь идем в папку «Мои документы». Тут находим папку «Paradox Interactive», в ней папку «Crusader Kings 3», а затем ищем папку «Мод». В папке мод находим папку, которую для мода создал лаунчер. И именно в нее мы кидаем файлы нашей модификации. Все. Теперь находим мод в списке модификаций в лаунчере. Мы можем его включить, выключить и так далее. Запускаем игру и наслаждаемся. Способ третий. Если вы не хотите все делать через лаунчер или просто не получилось что-то из предыдущих способов, то пробуем этот метод. Идем в папку «Мои документы», находим папку Paradox Interactive, в ней папку Crusader Kings 3, ищем папку Mod, возможно, что такой папки у вас не будет, тогда создайте ее, название на английском с маленькой буквы. Далее заходим в папку Mod, в него закидываем файлы с расширением Mod, например, файл будет носить имя descriptor.mod, его можно достать из папки с файлами модификации. Так вот, этот файл с расширением мод нужно переименовать, например, modification.mod. Modification здесь это именно название самого мода. Теперь открываем этот файл каким-либо текстовым редактором. По возможности лучше открывать его не с родного для Windows текстового редактора, а с какой-то более предназначенной для редактирования таких файлов программы. Например, я использую Notepad ⁇ Она работает надежнее с такими файлами и стабильнее вносит в них изменения. Затем в этом текстовом файле внизу дописываем следующую строку. Это адрес папки, в которой лежит файлы мода. Саму папку с заданным именем также закиньте или создайте в папке мод. В ней должны лежать файлы и папки с модом. Затем возвращаемся в папку Crusader Kings 3 и ищем файл DLC_load.json. Скорее всего, он будет у вас просто написан как DLC_load.json – это его расширение. Если его нет, то создаем. Опять же, лучше копируя уже существующий json файл. Еще раз обращаю внимание, что JSON это не часть имени, а расширение файла. Теперь открываем этот файл текстовым редактором. В этом файле ищем, а если нет, то прописываем следующие строки. И сейчас внимательно. В этом коде есть две важные части. Disable DLCS и Enabled MODS. Нас интересует вторая. Enabled MODS. В нее в квадратных скобках пишутся название модов через запятую. И обязательно с припиской .mod. Например, чтобы выключить моды, нужно будет соответствующий мод удалить из текста в этом же файле. Все, теперь можно все сохранять, выходить и запускать игру. Способ четвертый. Простой и банальный способ. Закидываем файлы мода в корневую папку с игрой. У этого способа есть минус. Чтобы удалить моды, вам придется удалить всю игру. Если решитесь воспользоваться этим способом, то делайте копию вашей игровой папки, так как удалить старую и заменить ее на чистую копию гораздо быстрее, чем переустановить саму игру. Теперь о том, куда именно кидать файлы мода. Чаще всего их нужно будет закинуть в папку Game в корневой папке с игрой. Если же у вас будут сомнения, куда точно кидать папки и файлы модификации, то посмотрите название этих папок и файлов с самой модификации, а затем найдите, где находятся такие же названия в корневой папке, так как моды из модификаций заменяют собой файлы из корневой папки. Вообще, если кому-то интересно, как работают модификации и вообще про модификации для игр в целом и Crusader Kings 3 в частности. Загляните в мое видео: Мод, Код и Моддинг. Это дневник разработчиков по Crusader Kings 3 номер 37. Там я помимо самого дневника очень много рассматривал про действия кода, про действия модов и про сам модинг. Что же, надеюсь тебе было интересно и полезно это видео. Если да, то жми все нужные кнопки под видео. И вообще посмотри, что есть на канале, может что-то тебя заинтересует. С тобой был Мерхран, и увидимся с тобой в следующем видео. Пока-пока.